Доброе утро. Дутье продолжается. Всех с пятницей. Только что-то она совсем не радует. В будни хоть на рыбалку езжай. Подходят выходные. Продолжение банкета. На улице +1. Вот вроде маленький нюанс. Видно, что снег тяжелый лежит. Талый. Елки того гляди завалятся. Вот так дует уже какую неделю. Всем доброй пятницы. Всем пока.